І до новин спорту святкування 19-ї річниці військово-морських сил збройних сил України у Севастополі завершилося підбиттям підсумків 6-ї регати крейсерських яхт на Кубок командувача військово-морських сил України, яка проходила в рамках 18-го кубку Криму. У понеділок на літній страді Приморського бульвару учасників морських перегонів вітало керівництво національних військово-морських сил. Далі у нашому репортажі. Урочисте відкриття регати відбулося також на літній естраді приморського бульвару ввечері 24 червня. Старт перших перегонів був даний вже вранці наступного дня з внутрішнього рейду Севастопольської бухти, і маршрут за роки існування змагання також був відповідний Севастополь Балаклава Артек Феодосія, селище міського типу Джонікідзе. Тільки неможливо було передбачити погодні умови, які цього разу видались надто суворими. За словами учасників, склалася ситуація за якою спортсменам протягом тижня змага не було часу не то, що відпочити, а як кажуть, вгору глянути. Проте яхтсмени дуже задоволені змаганням та часом, яке було присвячено боротьбі зі стихією. Погода, так, да, дійсно, видвинула свої требування к нашій регаті. Ми, хоч і були, готові, але суддівська колегія була готова до такої погоді. Но все-таки люди, капітани, віднеслися, не зовсім, как би зовсім правильным отношением к морю. С морем шутить нельзя. Если это действительно выходишь в море, ты должен быть готов к любым ситуациям. Ну, вот на одной яхте произошел такой нехороший случай, выпал человек за борт. Вот. Но его, конечно, спасли. Даже сомнений не было, но вот, не так сразу, как хотелось бы. <laughs> То есть не сразу подняли, но минут 20-30 он, наверное, находился в воде. А потом дальше штормовая погода тоже внесла свои коррективы вот, были поломанные мачты. Вот. Но это говорит о том, что все-таки материальную часть надо готовить, проверять, готовиться к любым погодным условиям, потому что если вышел в море, то там уже сколько не пришло, все, все, наше. Саме тому с 21 яхты, что стартовали, до финишу дошло лишь 17. Не все смогли витримати навантаження, которое в те дни невпинно дарувала природа. Природа же нет плохой погоды. Да? Мы не любим безветрие. Хороший ветер – это всегда интересная гонка. Гонщикам очень понравилось. Вот этапы были. Ну, один этап у нас был большой такой на Феодосию. Это Балаклава Феодосия. Вот это этап, хоть он и по продолжительности такой же, как у нас в прошлом был году, там Арджиникидзе, Севастополь, но зато он более как-то интересен прошел. И в разных условиях мы стартовали при погоде. Дождь лил вот ну, нулевой ветер был. А вот потом это все как-то успокоилось, пошел ветер, и он усиливался, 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 и в конце концов до 25 метров у нас было усиление ветра было зафиксировано. Поэтому вот, интересно было, да, всем понравилось, и погодные условия были разные, и были и слабые ветра, вот не могли стартовать, мы выходили из Артека, вообще практически ветра не было, пришлось идти до Ялты, своим ходом и оттуда стартовать, уже когда пошел ветер нормальный. Вот, то есть всякие разные условия, изменения направления. вот Яхты разные. Вот, яхта Лель, она у нее э, гоночный балл немножко другой, поэтому она в своей подгруппе заняла третье место, но стала э, победителем абсолютной скорости. Вот. Это говорит о том, что яхта быстрая, но э, все-таки мирительные свидетельства, но нужно готовить вот, заблаговременно. В этом году, как никогда, все гонки заканчивались либо ночью, либо она была чисто ночная, стартовали днем, но не укладывались. А вот на переходе до Феодосии, значит, очень сильный ветер, практически каждая лодка имела рекорд личный по скорости, зарифив все паруса, то есть оставив буквально небольшую площадь парусов. Ну, тоже было испытание. И практически все выбыли, кто по материальной части, по своим организаторским качествам капитана и экипажа, был вот не готов. Ведь стартовало 23 яхты. Женский экипаж очень мудро, Таня Тимохова в Балаклаве оценила ситуацию. не на на Феодосію, на третій, на другий етап. У день закриття змагання на літній естраді Приморського бульвару усіх учасників регати та організаторів цього спортивного заходу привітав командувач військово морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов. Я дуже рад, що перед днем військово воєнноморсь... морських сил України була проведена ця парусна регата. Ви дійсно сильні і волі люди. Ми за вами внимательно слідили. Вы, наверное, за долгие годы не было такой штормовой погоды, в которую вы попали. Но вы действительно выживаю сильнейший. Я очень рад, что вы ту задачу, которая поставлена перед вами, вы ее выполнили. И даже я знаю, что один экипаж спас человека. Вы действительно провели большое мастерство, выдержку. Я хочу поблагодарить вас за все. Спасибо вам большое. Після нагородження переможців, вручення спеціальних призів за перемогу на деяких етапах перегонів та інших нагород залишився час для дружнього спілкування. Незабаром спортсменів чекають нові зустрічі на морських просторах.